기도합니다. Помолимся. 하나님 아버지 감사드립니다. Бог Отец, мы благодарим Тебя. 우리를 그리스도 안에 있게 하시고 그리스도를 누리게 하시며 그 그리스도를 나타낼 수 있는 증인으로 전도자로 세워나가신 아버지 하나님 감사드립니다. Бог Отец, благодарим Тебя за то, что даешь нам благодать, чтобы мы пребывали во Христе, чтобы мы наслаждались Христом, чтобы мы шли под водительством Христа. 오늘 다락방 기초에 대한 부분으로 전도자의 그릇을 갖춰 나가고자 합니다. А сегодня мы будем говорить о основе горницы для того, чтобы сделать большим сосуд благовестника. 이것이 지식으로 남는 것뿐만 아니라 삶 속에 적용되어지고 실천되어지고 완성되어지는 응답의 여정을 가게 하여 주옵소서. Сделать так, чтобы это не осталось только знаниями, но чтобы мы отправились в путешествие ответов, чтобы мы могли применить, реализовать это в своей жизни. 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. Молились именем Иисуса Христа. 아멘. 다락방 기초는 5가지가 있습니다. Сейчас будем говорить про основу горницы. 다락방, 팀사역, 미션홈, 전문교회, 지교회 이렇게 5가지가 Всего, 있습니다. всего 5 основ. Это горница, это командное служение, это специализированная церковь, миссионерский дом и районная церковь. 5가지 중에서 다락방과 팀사역, 미션홈에 대해서 알아보고자 합니다. Сегодня будем особенно говорить больше о горнице, командном служении и миссионерском доме. 강의를 진행해 나가면서 꼭 45분, 50분을 채우지는 않겠습니다. Лекции не будут проводиться строго в порядку по 45, по 50 минут. 일찍 끝나는 내용은 일찍 끝내도록 하겠습니다. Если будет содержание, которое короткое, то раньше будем заканчивать. 이미 이전부터 훈련을 받아오신 분들은 내용에 대해서 알고 있을 것입니다. Тот, кто уже проходил обучение по основам горницы, уже полностью знает содержание этих лекций. 그리고 또 일부는 오래전에 훈련받았던 내용이기 때문에 또 잊어버리신 분들도 있을 겁니다. Но есть, конечно, люди, которые уже давно прошли это обучение и немного забыли про это. 그리고 지금부터 다루는 내용을 처음으로 듣는 분들도 있을 겁니다. И есть также люди среди вас, которые впервые будут слушать эти лекции. 이번 이 과정을 통하여서 실질적인 다락방 운동이 여러분들의 현장 속에서 일어나길 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы через эти лекции на ваших местах действия началось движение горницы, движение 777. 로마서 10장 1절부터 15절 말씀을 같이 읽고 시작하도록 하겠습니다. Давайте посмотрим слово к Римлянам 10, 1, 15. 같이 시작합니다. Вместе прочитаем к Римлянам 10, 1, 15. 형제들아, Братья, 내 желание 원하는 моего 바와 сердца и молитва к 하나님께 Богу об 구하는 바는 Израиле во спасение, 이스라엘을 위하여 ибо 곧 그들로 свидетельствуем, 구원을 что 받게 имеют 하는 ревность по Боге, но не по 내가 지금 너희를 рассуждению, 그들이 ибо, не 하나님께 разумея 열심히 있으나 праведности Божией, 올바른 지식을 усиливаясь 따른 поставить 것이 собственную 아니냐. праведность, они 하나님의 не 의를 покорились 모르고 праведности 자기의 일을 Божией, 세우려고 потому что конец 힘써 закона — 하나님의 일을 Христос, к 걱정하지 праведности всякого 않느니라. верующего. 그리스도는 Моисей 모든 пишет 믿는 о 자에게 자기 праведности от 의지를 закона, 율법을 исполнивший его 마침내 человек 하시니라. жив будет им. 모세가 А 기록하되 праведность от 율법으로 веры так 말미암는 일을 говорит: 행하는 не 사람은 говори в 그에게 сердце твоем, 살리라 кто 하였으나 взойдет на небо, то есть Христа 믿음으로 свести, 말미암는 или 행위는 кто 이같이 сойдет в 말하되 бездну, то есть 네 Христа из 마음에 너가 мертвых 하나님 возвести. 올라가겠느냐 Но что 하다가 говорит 아니 Писание? 올라가기는 Близко 자는 к тебе 그리스도의 слово в 모셔가는 устах твоих и в 자들이니라. сердце твоем, 혹은 то есть 누가 слово 무적행위 веры, которое 내려가기를 바라는 проповедуем. 자니 Ибо 내려가는 если 자는 устами 그리스도의 твоими будешь 죽으신 가운데서 исповедовать Иисуса 모셔오는 것이라. Господом и сердцем твоим 너가 веровать, 무엇을 что Бог 말하느냐 воскресил его из 다시 мертвых, 내게 와 то 또한 내게 비유하시니 네 спасешься. 마음에 있다 하였으니 Потому что 곧 우리가 сердцем 처음 веруют к 그에게 праведности, 행하였습니다. а устами 네가 만일 내 исповедуют ко 입으로 예수를 спасению. 주로 Ибо 시인하며 Писание 또 говорит: 하나님께서 всякий 그를 죽은 자 верующий в 가운데 Него не 살리신
постыдиться. Здесь нет различия между иудеем 하나님 и 마음을 эллином, 너희도 потому что 이해하고 один Господь для 이것이 나의 всех, богатый для 구원이니 всех, 성경에 이르되 누구든지 그를 призывающий 믿는 자는 Его, 구원을 ибо всякий, кто 유대인이나 헬라인이나 차별이 없음이라 차별이 Ибо 없음이라 한 всякий, кто 분이신 призовет 주께서 имя 모든 Господня, 사람을 спасется. Но 구별하사 как призывать 그를 того, в 부르는 кого не 모든 уверовали? Как 사람에게 веровать в 구별하시고 того, о ком не 누구든지 주의 слыхали? 이름을 Как 부르는 слышать 자는 без 구원을 얻으리라. проповедующего? Или 그런즉 как 그들이 믿지 проповедовать, если не 않으면 будут посланы? 어찌하리요 Как 듣지도 못한 написано, 일을 как 어찌 들으리요 прекрасны ноги 전파하는 자가 благовествующих 없이 мир, 어찌 들으리요 благовествующих 은혜심을 받지 благое. 아니하였으면 어찌 전파하리요 기록된 바는 것보다 좋은 소식을 전하는 자들의 발이함과 같으니라. 자, 로마서 10장 1절에서 15절 말씀을 읽었는데 세상이 어떤 상태에 빠져 있느냐? 하나님의 의는 모르고 3절에 잘 나타나 있습니다. 하나님의 А, 의는 모르고 자기의 일을 세우려고 힘써 살아가는 것이 세상의 모습입니다. К Римлянам 10:1 по 15 прочитали. Здесь говорится о том, в каком состоянии находится мир. Мир сейчас не верит в Бога, и об этом очень хорошо говорится в 3 стихе. Говорится, что не разумея праведности Божией и усиливаясь поставить собственную праведность, они не покорились праведности Божией. 자, 이 세상 속에 하나님이 구원을 주기 위해서 그리스도를 이 땅에 보내셨는데 그 그리스도를 전하는 자로서 나와 여러분들을 하나님이 택하신 것입니다. Бог отправил на эту землю для того, чтобы мы получили спасение Христа. А для того, чтобы передавать Христа, Бог призвал нас с вами. 누구든지 예수를 그리스도로 믿는 자는 구원받게 됩니다. И всякий верующий в Него получит спасение. 그런데 14절부터 15절에 보면 믿지 아니하는 일을 어찌 부를 수 있고 듣지 못한 일을 어찌 믿을 수 있으며 전파하는 자가 없이 어찌 들으리요. 즉 전파하는 자가 없으면 들을 수가 없고 듣지 못하면 믿지 못하게 되고 믿지 못하면 예수를 그리스도로 영접할 수가 없다는 내용입니다. И 14 и 15 стихи. «Но как призвать того, в кого не уверовали, как веровать в того, о ком не слыхали, как слышать без проповедующего, и как проповедовать, если не будут посланы?» 그래서 나와 여러분들은 이 예수가 그리스도라는 복음을 전파하는 자로 택하셨고 세우셨고 그 여정을 걸어가는 자입니다. Поэтому Бог избрал нас с вами, призвал и помогает нам идти в этом путешествии как благовестникам. 우리가 현장에서 예수가 그리스도라는 복음의 말씀을 전할 때 내가 설명을 잘하면 영접한다는 착각을 하는 경우들이 왕왕 있습니다. Бывает много случаев, что когда мы идем на места действия и проповедуем, то мы думаем, что если мы будем усердно объяснять благую весть Иисуса Христа, человек примет Христа. 내가 설명을 잘해서 영접하는 게 아닙니다. Но человек принимает не потому, что я ему очень хорошо объяснил. 하나님이 나를 통하여 그리스도의 복음을 전하게 하셨을 때 구원받기로 예정된 자는 그 복음의 말씀을 듣고 영접하는 것입니다. Когда мы передавали благую весть, тогда это происходило Божье действие. Бог через нас передавал эту благую весть Иисуса Христа. И тогда всякий человек, который, говорится, уготован к получению вечной жизни, поверил в это и принял. 영접을 해서 하나님 자녀가 되느냐, 영접을 하지 않느냐는 하나님 손에 달려 있어요. И поэтому принял ли человек Христа в свое сердце, стал ли Божьим чадом, или не принял и не стал Божьим чадом, все это в руках Божьих. 영접의 열매는 하나님 손에 있지만 영접이라는 것이 어떤 의미고 영접한 자에게 우리가 행해야 될 부분이 무엇인지는 알고 있어야 됩니다. Плоды принятия находятся в руках Бога, но нам с вами нужно знать, что надо делать и как делать, чтобы привести человека к принятию. 그래서 1강의 제목은 영접에 관한 제반 사항이라는 제목을 가지고 보도록 하겠습니다. Поэтому в первой лекции мы будем говорить о всем, что касается принятия.
여러분들이 구원의 길 십자가 브릿지 잘 알고 있을 거예요. Вы все хорошо знаете, как рисовать крест в пути спасения. 그 구원의 길을 전할 때 꼭 말해줘야 될 것들이 있습니다. Но когда вы передаете путь спасения, есть то, что обязательно надо говорить. 하나님을 만날 수 있는 길은 오직 하나, 예수가 그리스도라는 사실을 믿는 것이다. Путь встречи с Богом– это только один, это вера во Христа. 언제 믿어야 되느냐? 당신이 구원받고 하나님과 함께하는 축복을 누리기 위해서는 내일이 아니라 지금이다. А когда мы должны встретиться с Богом, когда мы должны поверить в Него, не завтра, а сегодня. 왜 예수님을 그리스도로 믿고 하나님을 만나야 되느냐? 만나야 될 이유가 당신에게 있기 때문이다. Почему мы должны поверить во Христа, принять Его? Почему мы должны верить в Бога? Потому что это касается только вас. 그 이유가 무엇이냐? 눈에 보이지 않지만 사단이라는 존재가 당신의 인생을 찾고 있기 때문이다. Почему? Потому что есть причина на это. Сатана атакует вашу жизнь. 사단에 잡혀 있는 그 자체가 바로 하나님을 떠난 상태고 그것이 죄다. Когда человек связан с сатаной, он отделился от Бога, а это есть грех. 그래서 당신은 당신과 관계없이 사단에 잡혀 있고 죄에 빠져 있고 하나님을 떠난 상태로 이 세상에 태어난 것이다. Надо объяснять, что вне зависимости от того, какой вы уже родились на эту землю с грехом, находитесь под управлением сатаны, отделились от Бога. 이 문제로 인해서 당신의 인생길에 여러 가지 문제와 고통들이 일어나게 된 것이다. Именно по этой причине на вашем жизненном пути вы сталкиваетесь со многими трудностями и проблемами. 그래서 그 상태에서 빠져나오기 위해서 하나님을 만나야 된다. А чтобы освободиться от такого состояния, нужно встретиться с Богом. 그런데 하나님께서 하나님 만나는 길을 오직 하나의 길만 열어주셨다. А Бог открыл один путь. 그 길이 무엇이냐? 예수가 그리스도 되는 길이다. А что это за путь? Это то, что Иисус есть Христос. 그래서 예수가 그리스도는 사실을 마음으로 믿고 입으로 시인하면 구원받게 되는 것이다. И поэтому, если вы будете сердцем веровать к праведности, а устами исповедовать ко спасению, тогда получите спасение. 그래서 마음으로 믿고 입으로 시인하는 걸 영접이라고 한다. Сердцем веруют к праведности, а устами исповедуют ко спасению. Это принятие. 영접을 하면 하나님의 자녀가 되는 것이다. А если вы примете, вы станете Божьим чадом. 이 하나님의 자녀가 되는 것을 구원이라고 하는 것이다. А если вы станете Божьим чадом, это значит, что вы получили спасение. 그래서 구원의 길 십자가 브릿지 전체적으로 얘기하면서도 강조점을 줘야 될 부분을 알고 구원의 길을 전하는 여러분들 되기를 바랍니다. Поэтому, когда вы передаете благую весть, когда вы рисуете крест пути спасения, я желаю, чтобы вы обязательно знали, на что надо ставить акцент, и чтобы так вы передавали. 자, 영접을 했습니다, 상대가. Например, 그러면 그 영접한 대상자에게 해야 될 것이 있어요. например, ваш собеседник принял, и тогда есть то, что вы должны сделать, то, что сказать ему должны. 하나님 자녀가 됐다는 확신을 심어줘야 됩니다. Вы должны посеять в вашем собеседнике уверенность в том, что он получил спасение и стал Божьим чадом. 예수 이름으로 기도하면 반드시 응답이 온다는 사실을 그 마음속에 담아줘야 됩니다. И также надо помочь этому человеку, чтобы он вложил в свое сердце тот факт, что если он будет молиться именем Иисуса, то он получит ответ на свою молитву.
이 성경 속에 있는 하나님의 말씀이 당신 삶의 인도자가 될 것이다. Также надо объяснить о том, что тот, которого они приняли в свое сердце, будет вести их. 이 부분이 영접 대상자가 마음속에 담을 수 있도록 같이 기도도 해주고 같이 예배드리는 시간을 가져야 됩니다. И для того, чтобы объект принятия все это вложил в свое сердце, нужно за это помолиться, вместе преподнести богослужение. 그래서 영접한 그 대상자에게 여러분들이 미리 준비하고 있다가 하나님의 말씀과 또 기도문 이런 부분들을 적어서 전달해 줘야 돼요. Поэтому для объекта принятия вам необходимо заранее приготовить слово, содержание молитвы, то есть написать все это и передать ему. 말로만 해서는 들을 때는 이해되고 아는 것 같은데 시간이 지나면 잊어버리게 됩니다. Если вы будете говорить это только на словах, конечно, в тот момент ваш собеседник будет говорить, что да, будет вас поддерживать, но по истечении времени он все это забудет. 그래서 몇 가지 사항을 여러분들이 미리 종이에다가 적어서 준비해 놓고 그리고 현장 속에서 구원의 길을 전하는 여러분들 되기를 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы могли некоторые пункты заранее сами все продумать, чтобы вы могли все это заранее приготовить, чтобы могли заранее передать объекту принятия. 로마서 8장 2절에 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 너를 해방하였습니다. 즉 죄와 사방에서 해방받았다라는 사실을 알 수 있도록 성경 구절을 적어주면 됩니다. Римлянам 8:2 говорится, что закон Духа жизни во Христе освободил тебя от закона греха и смерти. То есть тебя освободил Бог от греха и смерти. Вот нужно передать это и передать также это место Писания для того, чтобы этот человек мог это вложить в свое сердце. 요한복음 14장 16절에 17절 성령 하나님이 당신 속에 함께 계시고 또 당신의 살아가는 인생길에 같이 동행하신다. А Иоанна 14, 16, 17. Бог, Святой Дух пребывает внутри тебя вместе с тобой и сопровождает тебя на протяжении всей твоей жизни. 요한복음 14장 26절에 27절 말씀 그 말씀 적어주시면서 보혜사 성령께서 당신의 삶을 인도하시고 또 참 평안을 주시게 된다. От Иоанна 14, 26, 27. Также надо написать этот стих для своего собеседника и объяснить ему, что Бог, Святой Дух, Утешитель, пребывает внутри вас, ведет вас, дает вам мир и покой. 사도행전 1장 8절 기도하면 성령이 함께 하시고 성령이 함께 하시게 되면 하나님의 권능이 임하게 됩니다. Деяния 1:8 говорится, если вы помолитесь, тогда Святой Дух будет пребывать вместе с вами. А если Святой Дух будет пребывать вместе с вами, тогда проявится Божья сила. 요한복음 1장 12절 이미 당신은 영접하는 순간 하나님의 자녀가 되는 권세를 하나님께 주셨다. От Иоанна 1:12, в тот момент, когда вы приняли, вам дана была власть называться Божьими чадами. 그래서 하나님 자녀가 되었기 때문에 예수 그리스도 이름으로 기도하면 눈에 보이지 않는 사단의 세력은 도망가고 꺾이게 되어 있다. А если вы будете молиться, став Божьим чадом, тогда силы сатаны будут сокрушаться и отступать от вас. 하나님의 생명이 당신 속에 영원히 함께하기 때문에 이제부터 염려할 이유가 없다. Так как Божья жизнь пребудет внутри вас вовеки, поэтому нет необходимости о чем-то заботиться, волноваться. 하나님이 당신을 위해서
심부름하는 천사, 돕는 천사를 보내주신다. И Бог для вас отправляет служебных духов, отправляет вам на помощь своих ангелов. 하나님이 지금부터 영원히 당신을 책임지신다. Бог с этого момента и вовеки будет нести ответственность за вашу жизнь. 하나님이 함께 하시는 축복과 응답과 역사와 증거를 주실 건데 그것 가지고 말을 하면 된다. И поэтому надо запомнить о том, что Бог будет благословлять вас, давать ответы, будет действовать. Вот надо обо всем этом говорить своему собеседнику. 그래서 하나님 자녀된 신분과 권세를 성경 말씀을 적고 그 의미를 설명한 내용을 적어서 반드시 전달해 줘야 됩니다. И поэтому, когда вы объясняете про статус и власть Божьего чада, тогда обязательно все это надо подкреплять Божьим Словом, объяснять это, передавать это своему собеседнику. 그리고 그것을 시간이 날 때 읽을 수 있도록 해 줘야 됩니다. И если будет время, нужно вслух вместе читать это. 그래야 영접한 자가 삶을 살아갈 때 하나님이 나와 함께 하시는구나. 나에게 기도하면 눈에 보이지 않지만 사단과 마귀라는 존재의 세력이 도망가게 되겠구나. 라는 부분을 알고 삶 속에 적용하게 돼요. А когда вы это объясните, тогда человек, который принял в своей жизни, сам поймет, что Бог пребывает вместе с ним, что Бог дает ему силу, что Бог отправляет ангелов, которые сокрушают все силы тьмы. 그리고 영접한 사람에게 확인할 내용들이 있습니다. Также есть содержание, которое вы должны проверить, общаясь с человеком, который принял. 그리고 다짐도 받아야 됩니다. И также человек, который принял, должен дать вам обещание. 즉 영접으로 끝나는 것이 아니라 영접한 대상자에게 자유된 신분과 권세를 전달해 주면서 동시에 다락방 문을 열어야 된다는 거예요. И поэтому не надо останавливаться только на принятии. Надо объяснить вашему собеседнику, тому, кто принял, о статусе и власти Божьего чада. Таким образом открываются горницы. 베드로전서 2장 2절 말씀을 한번 같이 찾아서 읽도록 하겠습니다. Давайте посмотрим 1 Петра 2:2. 베드로전서 2장 2절입니다. 1 Петра 같이 2:2. 읽습니다. Вместе прочитаем. 갓난아기들 같이 순전하고 신령한 젖을 사모하라. 이는 그로 말미암아 너희로 구원에 이르도록 자라게 하려 함이라. Как новорожденные младенцы, возлюбите чистое словесное молоко, дабы от него возрасти вам во спасение. 그 영접한 사람에게 갓난아기가 엄마 젖을 먹어야 생명이 유지가 되고 성장하듯이 이제 당신은 영적으로 하나님 자녀가 됐지만 갓난아기다. Вот здесь говорится о том, что новорожденные младенцы, они растут, возрастают от материнского молока. И поэтому тому, кто принял, надо объяснить, что вы приняли, и в духовном плане вы как этот младенец. 그래서 하나님의 말씀을 먹어야 생명이 유지가 되고 성장하게 됩니다. И поэтому только слушая Божье Слово, вы можете поддерживать свою жизнь и возрастать. 그래서 나와 같이 성경 공부하는 시간을 가져야 된다. И поэтому, как и я, у вас должно быть, как у меня, у вас должно быть время изучения Библии. 언제 시간이 되는지 물어봐야 되고 또 어디서 했으면 좋은지 시간과 장소를 확정해야 돼.
Поэтому спросите, когда удобно этому человеку будет встретиться, на каком месте удобно будет встретиться, и заранее определите время и место встречи. 그래서 이렇게 시간과 장소를 확정하고 말씀 공부 나누는 걸 다락방이라고 합니다. А когда вы определите время и место встречи, тогда вы будете изучать Библию, вот это и есть горница. 현장에서 말씀 공부하는 다락방으로만 끝나는 것이 아니라 이 사람을 교회화시켜야 돼요. Но в то же время мы не должны останавливаться только на месте действия, проводя горницу, изучая Божье Слово. Нужно помочь этому человеку, чтобы он пришел в церковь. 요한복음 4장 23절 말씀을 한번 보도록 하겠습니다. Посмотрим от Иоанна 4:23. 같이 있습니다. Вместе прочитаем. 아버지께 Но 참되게 настанет время, и 예배하는 настало 자들은 уже, 영과 когда 제대로 истинные 예배할 때가 поклонники будут 오나니 곧 поклоняться Отцу в 이때라. духе истине, ибо 아버지께서는 таковых 자기에게 поклонников 이렇게 Отец 예배하는 ищет в 자들을 себе. 찾으시느니라. Аминь. 하나님께서는 예배하는 자들을 찾으신다. Говорится, что Бог ищет поклонников. 그래서 평일날 나와 만나서 이렇게 성경 공부를 하는 것으로 끝나는 것이 아니라 주일날 같이 예배를 드려야 합니다. И поэтому вы не просто в будние дни проводите обучение Библии, по Библии, но в воскресенье приводите в церковь. 그래서 앞으로 하나님을 만났기 때문에 하나님 자녀가 되었기 때문에 가장 우선적으로 생각해야 될 것이 예배고 가장 중요하게 생각해야 될 것이 예배다. И поэтому человек, который встретился с Богом, стал Божьим чадом, должен помнить о том, что самое важное, то есть в приоритете должно быть богослужение. 스스로 교회에 와서 예배드리는 것이 처음에는 서먹서먹하기도 할 거고 쑥스럽기도 할 것이다. Конечно, вначале этот человек, он будет приходить в церковь, конечно, ему будет немного неловко. 그래서 주일날 나와 만나서 같이 교회에 가서 드리는 것으로 하자고 결정을 하면 됩니다. И поэтому предложите этому человеку вместе встретиться, вместе пойти на богослужение. 자, 다락방 열었어요. 주일날 같이 예배드려요. 그 모든 것들이 무엇을 위한 것이냐? Открылась 예수님이 горница. 예수님이 이 땅에 오신 것이 무엇 때문에 오셨습니까? Пришли на богослужение. А для чего? Вообще какая цель? А вот Иисус на эту землю для чего пришел? 세상 구원을 하고 영혼 구원하기 위해서 오신 것입니다. Пришел для того, чтобы спасти мир, чтобы спасти человеческие души. 하나님이 왜 우리를 그리스도 안에 있게 하셨느냐? Почему Бог 하나님의 желает, чтобы мы были во Христе? 하나님의 복음을 전달하도록. Чтобы мы передавали благую весть Божью. 그래서 이 새로운 신자, 영접한 사람 그 뒷배경에는 거의 대부분이 불신자들이에요. Если вы посмотрите на семью человека, который принял, который стал новообращенным, то все члены его семьи в основном неверующие. 이 한 명을 통하여서 하나님이 준비해 놓은 전도의 문들이 있습니다. Через этого одного человека, с которым вы встретились, Бог уже приготовил двери для проповедования. 하나님이 구원 주기로 작정된 자들이 있습니다. Есть те люди, которые предуставлены к спасению. 그래서 이 영접한 대상자에게 당신과 같이 하나님을 알지 못하고 만나지 못한 사람들이 주변에 많이 있을 것이다. Поэтому скажите объекту принятия, в твоем окружении есть много людей, которые не знают Бога, которые не встретились с Богом.
당신 주변에 하나님을 만나야 될 사람들의 이름을 적어보자. Поэтому в своем окружении, а, в вашем окружении люди, которые неверующие, напишите их имена. 그리고 그들도 당신과 같이 하나님을 만날 수 있도록 구원받을 수 있도록 같이 기도하자. Давайте будем молиться за то, чтобы они встретились с Богом, чтобы они получили спасение. 시간이 되면 나와 같이 그 사람들을 만나러 같이 가거나 아니면 나에게 연결을 시켜주면 좋겠다. А потом скажите этому человеку, который принял, что было бы неплохо, чтобы люди вашего окружения через вас тоже услышали благую весть. Или попросите, чтобы этот человек организовал встречу с этими людьми. 예, 이처럼 영접을 하고 나서 영접한 대상자와 같이 다락방 문을 열고 또 다락방 확산을 위해서 주변 사람들에 대한 이름도 적어놓고 같이 기도하는 시간을 가져야 됩니다. И поэтому после принятия, вот когда открывается горница с принявшим, для того, чтобы распространялась горница, надо записывать имена людей в окружении этого человека, надо молиться за них. 영접을 하고 다락방을 하지 않거나 같이 예배드리지 않으면 결국 그 영혼은 고아가 됩니다. А если человек принял, но если вы не продолжаете с ним встречаться на горнице или преподносить вместе богослужения, тогда эта человеческая душа будет как сирота. 여러분들이 전하는 구원의 길을 통해서 영접했다고 하는 것은 여러분들이 그 대상자를 잉태하고 출산한 것과 같습니다. Поэтому, когда вы передаете путь спасения, и кто-то принимает, то это подобно того, что вы родили этого человека. 하나님의 자녀가 되었지만 하나님은 그 대상자를 여러분들을 통해서 양육하기를 원하십니다. А, Несмотря на то, что этот человек стал Божьим чадом, Бог желает, чтобы именно через вас этот человек прошел воспитание. 여러분들이 영접한 그 대상자들 중에서는 아주 나하고 멀리 떨어져 있는 사람도 있을 수 있습니다. Конечно, среди объектов принятия есть такие люди, которые держатся с вами на расстоянии. 아주 멀리 떨어져 있는 사람은 그쪽 지역에 있는 사역자와 연결시켜주면 됩니다. Или есть люди, которые, например, живут в другом районе, поэтому попробуйте найти такого служителя, который живет в этом районе, и познакомьте их. 그러나 내가 충분히 움직일 수 있는 거리에 있는 사람들은 여러분들이 스스로 양육을 해야 돼요. А если эти люди рядом с вами, то есть на том месте, где вы можете с ними легко встретиться, то воспитание вы сами должны проводить. 하나님이 나에게 맡겨주신 영혼이기 때문에 나를 통해서 양육할 때 성장이 제대로 돼요. Так как это человеческая душа, поручена вам, через вас этот человек принял, то этот человек будет лучше возрастать, если вы сами лично с ним будете проводить воспитание. 내가 양육할 수 있는데 다른 사역자에게 맡기면 양육은 되지만 성장이 더디고 열매를 맺지 못하게 됩니다. А в случае, когда вы сами можете проводить воспитание, но вы как бы поручаете это дело другому человеку, конечно, этот человек будет получать воспитание, он будет возрастать, но не будет плодов. 그래서 나에게 맡겨진 영혼은 내가 책임지고 양육한다라는 결단을 하시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы приняли решение, что с тем человеком, которого Бог поручил вам, вы сами будете проводить воспитание, что вы за него будете нести полную ответственность. 자,
전체적으로 핵심적인 부분만 다시 정리하도록 하겠습니다. Давайте еще раз все упорядочим. 영접의 열매는 하나님의 손에 있다. Плоды принятия находятся в руках Бога. 나를 통해서 영접한 대상자는 내가 책임지고 양육한다. А я должен нести ответственность за того человека, который принял через меня. 영접한 대상자에게 확신을 심어줘야 된다. Я должен проводить с ним воспитание, и я должен в нем сеять уверенность. 그리고 다락방 문을 열고 같이 예배드리고 그 다락방이 확산될 수 있도록 구원받을 대상자를 놓고 같이 기도하는 시간을 가져야 됩니다. И также надо принять решение, что вы будете проводить горницу с этим человеком, преподносить вместе с ним богослужение. Для того, чтобы распространялась горница, надо записывать имена людей, то есть объектов проповедования, и молиться за них. 이미 내용을 알고 계시는 분들은 다시 한번 마음에 담으시고 Если есть те, кто знает все это, прошли такое обучение, я желаю, чтобы еще раз вы вложили это в свое сердце. 처음 들으시는 분들은 이것을 자기의 삶 속에 적용하기 위해서 마음에 담으시고 또 정리할 것은 정리하시기 바랍니다. А те, кто слышит это впервые, я желаю, чтобы вы могли упорядочить все это и вложить в свое сердце, чтобы вы могли применить это на своих местах действия. 1강은 여기서 마치도록 하겠습니다. Первую лекцию мы на этом закончим. Шинын сиган сиппун. Перемена 쉬는 시간 10 10분. минут. 오케이. 예, 2강 보도록 하겠습니다. Вторая лекция. 영접을 하고 난 다음에 다락방 문을 열었으면 이제 말씀 공부를 해야 돼요. После того, как вы привели к принятию, открывается горница, а потом уже надо изучать слово Библии. 그 말씀 공부할 때 항상 핵심적으로 전해야 될 메시지가 있습니다. Когда вы проводите обучение по слову, есть содержание послания, которое вы постоянно должны передавать. 다락방에서 전달할 메시지 핵심적인 게 뭐냐? 첫 번째, 왜 구원받아야 되느냐? Первое, основное, что мы должны передать, почему мы должны получить спасение. 예수를 그리스도로 믿지 않으면 어떤 일이 벌어지느냐? Если мы не будем верить в Иисуса Христа, тогда что произойдет? 이런 부분에 포인트를 맞추고 메시지를 해야 돼요. То есть надо все послания сфокусировать именно на этом. 예수 믿으면 영적인 부분뿐만 아니라 내 생각과 마음과 삶 속에 어떤 일이 벌어지는지에 대한 부분을 주안점을 두고 메시지를 해야 돼요. Если вы поверите в Иисуса, что произойдет в вашей духовной, душевной жизни, в вашей жизни? Сосредоточено на этом, вот надо передавать послание. 예수를 그리스도로 믿고 구원받은 내가 영적으로나 삶적으로 어떻게 변화가 되어가는지에 대한 부분을 계속 말해줘야 됩니다. И также надо постоянно говорить о тех изменениях, которые происходят в жизни спасенных Божьих чад. 예수를 그리스도로 믿는 사람이 어떤 복을 받았는지 그리고 구원받은 내가 반드시 누려야 될 축복이 무엇인지에 대한 부분을 계속 얘기를 해줘야 됩니다. Надо постоянно говорить о том, какие благословения получают Божьи чада и чем должен наслаждаться тот, который получил благословение быть Божьим чадом. 그 다음에 기도응답은 어떻게 받는지에 대해서 알려줘야 돼요. Также надо рассказать о том, как получать ответы на молитвы. 여러분들이 영접하고 난 다음에 대상자에게 확인할 때 시간 정해서 장소 정해서
말씀 공부하겠다는 사람도 있고 안 하겠다는 사람도 있어요. А потом, когда вы передадите все, нужно проверить. Человек, который принял, определите с ним время, место и скажите, что вы будете проводить с ними обучение по Библии. Есть люди, которые, конечно, соглашаются проводить обучение, но есть люди, которые отказываются. 말씀 공부하겠다는 사람들만 따로 불러서 말씀 공부하는 게 다락방입니다. А потом, если будут люди такие, которые согласятся изучать Библию, определите время, место, таким образом у вас откроется горница. 여러분들이 영접한 대상자에게 메시지를 줄 때, 말씀을 줄 때 조금 전에 5가지에 대한 부분, 왜 구원받아야 되는지, 구원받으면 어떤 일이 벌어지는지, 어떤 변화가 일어나고 어떤 복이 있는지, 응답은 어떻게 받는지에 대한 부분들을 계속 반복인 것 같은데 이 부분이 강조가 계속 돼줘야 됩니다. Поэтому объекту проповедования нужно постоянно говорить о 5 предыдущих пунктах. Это почему нужно получить спасение, что происходит, когда получаешь спасение, какие благословения получает спасенный, какие изменения в нем происходят, чем он должен наслаждаться. Вот постоянно, казалось бы, вы повторяете ему об этом, на самом деле нужно постоянно об этом говорить. 일반적으로 신문이나 TV에 광고가 나오는데 광고를 처음부터 보고 저거 사야 되겠다는 생각을 가진 사람들은 극히 드물어요. Например, показывают рекламу или какие-то объявления в газетах или по телевизору, и, например, какую-то рекламу увидел человек, и он сразу принял решение, что я должен это купить. Вот это подобно тому, как человек принимает слово и принимает решение изучать его. 학자들의 연구에 의하면 같은 내용을 7번 노출시켜야 그때부터 마음이 움직인다고 합니다. Ученые пришли к выводу, что если одно и то же 7 раз повторять, то уже после 7-го раза это начинает двигать сердцем человека. 그래서 여러분들이 전하는 메시지에 처음에는 뭐 충격도 받고 은혜도 받지만 지식적인 부분에 머무르는 경우가 많아요. Поэтому вот когда вы передаете благую весть, конечно, есть люди, которые получают от этого шок, которые получают благодать, но бывает много случаев, когда это только в знаниях остается. 그래서 포인트 되는 메시지를 계속 반복을 해줘야 됩니다. Поэтому самое основное послание надо постоянно повторять. 그래야 각인되고 뿌리 내리고 그것이 체질됩니다. И только в таком случае это послание запечатлеется, укоренится и станет сущностью. 지식적으로 받아들인 내용을 마음과 가슴 쪽으로 이해하고 받아들여야 비로소 자기 것이 됩니다. То есть то, что есть в знаниях, если это перейдет в сердце, в душу, тогда это уже станет моим. 그래서 이 5가지 부분이 제대로 이해되고 있고 또 그 메시지를 누리고 있는 게 확인이 될 때 다음번 내용을 진행해야 돼요. Поэтому вот то, о чем мы сейчас говорили, вот эти 5 пунктов, нужно передать объекту принятия, нужно проверить это, а когда вы проверите, потом уже переходить к следующему этапу. 이것이 안 되고 진도만 계속 나간다고 되는 것은 아닙니다. Но это не получается просто так, если просто человек принимает какое-то решение. 하나님과 함께하고 하나님이 함께하는 축복을 누릴 수 있도록 만들어줘야 되는 것입니다. И поэтому нужно помочь этому человеку, чтобы он наслаждался тем, что Бог пребывает вместе с ним, чтобы он наслаждался Божьими благословениями. 이것이 다락방입니다. Это горница. 이렇게 될 때 여러분들 현장 속에서
영접 운동이 지속적으로 일어나게 되고 다락 반응이 지속이 되고 확산되게 됩니다. А когда у вас это будет получаться, тогда на ваших местах действия начнется движение принятия, будут открываться горницы, и будет все происходить это с постоянством. 우리는 세계복음화 전도협회에 소속되어 있는 전도자들입니다. Мы с вами благовестники, которые входят в состав ассоциации проповедования. 다락방을 통해서 세계복음화 하겠다는 단체입니다. Это организация, горница, которая приняла решение евангелизировать весь мир. 그래서 다락방이 무엇인지 이해를 하셔야 됩니다. Поэтому вы должны понимать, что такое горница. 다락방은 한마디로 얘기하면 말씀 운동을 통해서 생명 운동이 일어나고 제자가를 찾는 것이 다락방입니다. Одним словом, если описать горницу, то это движение жизни через движение слова и утверждение учеников. 그래서 구원받은 자가 현장에서 하나님의 역사와 하나님의 말씀을 이루어가는 그 성취를 보게 만들어주는 것이 다락방입니다. То есть в горнице мы помогаем спасенным людям, чтобы на местах действия они увидели действие Святого Духа, чтобы они увидели исполнение Божьего Слова. 즉 다락방을 통해서 말씀 성취를 볼 수 있게 만들어줘야 됩니다. То есть мы должны в горнице помогать людям, чтобы они увидели исполнение Божьего Слова. 자, 예수님이 부활하셔서 성령으로 성삼위 하나님으로 우리와 함께 하신다고 전하고 있고 그렇게 알고 있습니다. Иисус воскрес и пребывает триединым Богом, пребывает с нами Святым Духом. Вот об этом нужно возвещать. 그 성삼위 하나님이 내게 말씀을 이루시고 구원의 축복을 누리게 하시고 성령으로 역사하시는지를 확인할 수 있도록 해줘야 됩니다. Нужно помочь людям, чтобы они сами могли удостовериться в том, что триединый Бог производит действие словом, исполняет слово, что Он дает благословение спасения и действует своей силой через Святого Духа. 그래서 여러분들이 각자 섬기는 교회에서 주시는 강단 말씀과 여러분들이 전해지는 그 메시지를 가지고 기도하면서 하나님이 어떻게 역사하시는지를 볼 수 있게 해줘야 됩니다. Поэтому вы должны помочь людям, с которыми встречаетесь, чтобы они могли взяться за слово с кафедры, за послание, которое вы им передаете, чтобы они могли увидеть Божье действие на своих местах действия. 우리는 그리스도의 권능으로 사단과 마귀의 권세가 완전히 박살난 상태 속에 있어요. Мы с вами находимся в таком состоянии, когда силы Христа уже сокрушили силу сатаны, дьявола. 그리스도께서는 사단을 완전히 박살냈는데 나는 아직 사단의 영향권 아래 놓여 있는 것들이 여러 가지 부분으로 나타납니다. Христос уже полностью сокрушил власть сатаны, но мы все еще остались под действием сатаны. 그래서 사단에게 당하지 않기 위해서 그리스도의 권능에 실질적으로 내 삶 속에 나타나도록 하기 위해서 그래서 성경 공부하는 것이고 말씀 받고 기도하는 것입니다. И чтобы сатана полностью нас не атаковал, поэтому мы должны получать Божью силу, а для этого мы должны слушать Божье Слово, проходить воспитание, молиться. Вот об этом надо говорить людям. 눈에 보이지 않지만 사단은 실질적으로 내 삶을 지켜보면서 활동하고 있어요. Сатана невидимый, но в реальности он действует на нашу жизнь. 여러분들이 예수님께서 40일 동안 광야에서 마귀의 시험받은 내용을 알고 있을 겁니다. Вы все хорошо знаете события, когда Иисус был искушаем сатаной после того, как он постился.
예수님께서 말씀으로 사단의 시험을 이기셨어요. Иисус словом победил искушение сатаны. 그때 마귀가 예수님을 떠났다라고 기록되어 있습니다. И дальше говорится, что после этого дьявол отступил от Иисуса. 그런데 그 떠났다는 것이 원어의 해석을 보면 완전히 떠났다는 뜻이 아닙니다. А вот получается, что я посмотрел оригинал Библии, там говорится вот слово «отошел», но это не означает, что он отошел вообще навсегда. 주변을 뱅뱅 돌면서 자기 때를 기다리는 것이 떠났다는 의미입니다. Говорится, что он отошел и просто в нашем окружении ходит, бродит и ждет подходящего момента. 그리스도의 권능으로 사단의 권세를 완전히 박살냈지만 사단은 살아서 내 주변을 지켜보고 있습니다. Христос, конечно, поразил сатану, но он не отступил от нас. Он ходит в нашем окружении, наблюдает за нами и ждет подходящего момента. 내게 주신 하나님 자녀라는 신분과 권세는 뺏어가지 못해요. Но он не может отнять статус и власть Божьего чада, которые даны нам. 그런데 하나님 자녀로서의 축복은 받지 못하도록 속입니다. Но он обманывает нас для того, чтобы мы не получали благословение Божьего чада. 그리스도를 통해서 하나님이 내게 주신 복, 사단이 뺏어가지 못해요. А благословение, которое Бог дает нам во Христе, сатана тоже не может отнять у нас. 내게 있는 복을 삶 속에서 누리지 못하도록 속이는 역할을 합니다. Но что он делает? Он обманывает, чтобы благословениями, которые нам даны, мы не наслаждались в своей жизни. 그래서 영적으로 깨어서 너희 대적 마귀를 대적해야 되는 것입니다. И поэтому говорится, что нужно бодрствовать духовно и противостать противнику, дьяволу. 나는 구원받았지만 세상의 많은 사람들은 사단의 종로로 타며 사단에게 완전히 묶여서 살아가고 있습니다. Я получил спасение, но многие люди в моем окружении прислуживают сатане, являются рабами сатаны. 내 안에 사단의 망대를 무너뜨리고 내 삶 속에 있는 사단의 진을 박살내고 세상 속에 있는 사단의 흐름을 막기 위해서는 말씀 잡고 그리스도 안에서 기도하는 것입니다. Поэтому нам нужно разрушить сатану, который входит в нас, разрушить все его твердыни. Также нужно разрушить вот это течение сатаны в этом мире. А для этого мы должны взяться за слово и войти в молитву. 이것이 다락방입니다. Это горница. 그래서 다락방 결국 영적 싸움을 하는 곳이에요. Что такое горница? Это духовная борьба. 그리고 내 인생이, 내 삶이, 내 업이 하나님의 정확한 인도를 받도록 해주는 것이 다락방입니다. Также в горнице помогают верующим получать Божье водительство. 이 다락방 속에서 말씀을 제대로 잡고 기도하는 사람에게 하나님이 그 업 속에 역사하시는 것을 보여주는 것이 다락방입니다. Также в горнице помогают людям, чтобы они могли взяться за слово и молитву и увидеть Божье действие в своем деле. 이 다락방 속에서 같이 말씀 잡고 기도할 때 참여한 성도들의 업에 또 렘넌트들의 학업에 하나님의 역사가 일어나는 것을 보고 그것을 증거로 갖는 것이 다락방입니다. В горнице
получается, тем людям, которые держатся за слово и молятся, помогают, чтобы они увидели Божье действие в своей работе, в своем деле. А ремнантам, например, помогает увидеть Божье действие в учебе. 이 다락방을 통해서 받은 말씀, 은혜 받은 말씀을 내 삶의 현장 속에 나타내는 전도자의 삶을 사는 것이 바로 다락방입니다. И также в горнице помогает, чтобы люди могли взяться за слово, которое провозглашается в горнице, чтобы могли жить жизнью благовестника на местах действия. 그래서 다락방은 살리는 운동입니다. И поэтому горница– это движение оживотворения. 그리고 묶여 있는 모든 것을 풀어버리는 것이 다락방입니다. Также горница– это место, где решается все, что было связано. 이 세상과 우리가 살아가는 삶의 현장 속에는 눈에 보이지 않게 사단의 올무와 틀과 함정 속에 완전히 묶여 있습니다. Весь мир сейчас находится в западне, в ловушке, в рамках сатаны. 이 묶인 것을 풀어버릴 수 있는 것이 그리스도고, 이 묶인 것을 풀어버릴 수 있도록 말씀 받고 기도하는 것이 다락방입니다. Вот все люди связаны с сатаной. Для того, чтобы люди не находились в таком связанном состоянии, Бог отправил Христа. А для этого, чтобы наслаждаться этим, нужно держаться за слово и молиться. Все это происходит в горнице. 그래서 다락방을 통해서 받은 말씀을 그 은혜 속에 나만 있으면 안 되는 거예요. Поэтому нельзя пребывать в той благодати от слова, которое получили в горнице, только самому. 말씀을 받았으면 말씀 성취를 확인하기 위해서, 또 현장의 흑암이 무너진 것을 보기 위해서 현장 속에 전도의 삶을 살아가는 것입니다. Если мы получили слово в горнице, то нам нужно на месте действия увидеть исполнение этого слова, нужно увидеть, как сокрушается тьма. А для этого нужно войти в слово и молитву в горницу. 내 삶의 현장 속에서, 업의 현장 속에서 말씀 운동을 하는 것이 다락방입니다. Поэтому мы должны начать движение слова на своих местах действия, в своей работе, в своем деле. Вот это и есть горница. 그래서 다락방을 통하여 복음을 누리고 복음을 나타내는 그 흐름을 통하여서 모든 문제가 해결되는 것을 확인하고 체험하는 것이 정상적인 다락방입니다. Поэтому через горницу нам нужно наслаждаться Божьим Словом, вот, и на своих местах действия должно все это проявляться. Вот это и есть горница. 내가 현장 속에서 다락방을 하고 여러분들을 통하여서 구원받은 자가 그 다락방에 들어와서 또 다른 구원받은 자가 연결되어지는 이 흐름 속에 있을 때 여러분들의 업과 여러분들이 섬기는 교회에는 반드시 하나님의 축복이 일어나게 됩니다. Поэтому, когда вы будете передавать слово, когда будет кто-то принимать, потом через них опять будет передаваться слово, и будет принимать, тогда Бог будет благословлять и вас, и вашу церковь, и места действия. 여러분들이 제대로 말씀을 받았으면, 내 인생의 주인은 내가 아니라 하나님이시고, 내가 다니는 직장은 먹고 살기 위해서 돈 벌기 위한 곳이 아니라 하나님의 복음을 나타내기 위한 곳이고, 또 내가 일하는 곳의 주인은 사장이 아니라 하나님이시라는 것을 인정하게 됩니다. И поэтому, если вы действительно приняли Божье Слово, то вы понимаете, что хозяин своей жизни– это не вы, а Бог. И тогда вы уже понимаете, что вы зарабатываете деньги не для того, чтобы покушать,
поспать, одеться, то есть не ради того, чтобы хорошо жить, а ради благой вести. И тогда вы уже начинаете понимать, что хозяин вашей фирмы или компании, в которой вы работаете, это не ваш директор, а Бог. 그래서 여러분들이 있는 곳에 하나님의 뜻이 있는 거예요. На том месте, где вы находитесь, есть Божья воля. 여러분들의 현장을 살릴 수 있는 자로 하나님께서 파송하신 것입니다. Бог направил вас на ваши места действия, чтобы вы оживотворили эти места действия. 그래서 여러분들은 현장 선교사입니다. Поэтому вы являетесь миссионерами на местах действия. 영접은 처음 구원받을 때 하는 것이지만 날마다 여러분들이 신앙 고백 차원에서 해야 됩니다. Конечно, когда человек принимает, он получает спасение, но надо исповедовать это каждый день. 이번 주간이 고난 주간이에요. Эта неделя– это страстная неделя. 우리에게 구원의 길을 주시고 구원을 주시기 위해서 고난 받으신 것입니다. Господь пострадал для того, чтобы дать нам спасение, чтобы показать нам путь спасения. 그래서 날마다 여러분들의 신앙 고백 차원에서 믿음의 기도 속에 있어야 돼요. Поэтому я желаю, чтобы вы каждый день исповедовали свою веру, чтобы вы находились в такой вере. 그래서 저는 날마다 이렇게 기도합니다. Поэтому каждый день я молюсь таким образом. 예수는 그리스도 모든 문제 끝. Иисус есть Христос, всем проблемам конец. 모든 문제를 끝내신 그 그리스도께서 오늘을 살아가는 나에게 나의 그리스도시고 나의 주인이시며 나의 구원자이십니다. Христос, который положил конец всем моим проблемам, это мой Христос, это мой Спаситель, мой Хозяин. 지금 선지자로 역사하셔서 말씀 속에 있게 하시고 말씀 따라가 임마누엘을 누리게 하옵소서. Действуй сейчас через пророков, также пребывай Эммануилом. 제사장으로 역사하셔서 내게 있는 죄의 상태를 보게 하시고 그 죄 속에 들어가지 않게 하옵소서. Действуй сейчас как священник, посмотри на мое состояние, сделай так, чтобы я не впадал в грехи. 왕으로 역사하셔서 담대하게 그리스도의 복음을 나타나게 하옵소서. Воздействуй сейчас как царь, сделай так, чтобы я мог с дерзновением возвещать о благой вести Иисуса Христа. 날마다 이렇게 기도합니다. Каждый день я молюсь таким образом. 이것이 영접 기도예요. Это молитва принятия. 그래서 날마다 여러분들이 2000년 전에 십자가 못 박혀 피 흘리시고 죽으시고 부활하신 그 예수께서 오늘을 살아가는 나의 그리스도가 되어 주옵소서. И поэтому молитесь за то, чтобы Иисус, который 2000 лет назад на кресте пролил кровь, умер и воскрес, стал моим Иисусом. 나의 주인이 되어 주셔서 내 삶의 모든 부분을 주관하시고 인도하옵소서. Чтобы Он стал вашим хозяином, чтобы Он вел вас во всей вашей жизни. 오늘 살아가는 모든 삶의 여정 속에 일어나는 문제, 사건, 위기 속에서 나를 구원해 주시고 평안을 누리게 하옵소서. Молитесь за то, чтобы Он вел вас в вашем путешествии жизни, во всех проблемах и трудностях, чтобы Он направлял вас. 이렇게 기도합니다. Вот таким образом молитесь. 그래서 매일 하나님 앞에 믿음의 고백을 하는 시간을 가져야 돼요. Надо каждый день иметь время, чтобы исповедовать свою веру перед Богом. 그래서 오직 그리스도가 각인되고 뿌리 내리고 체질될 수 있도록 서밋 타임을 계속 가져야 됩니다.
Поэтому у вас всегда должно быть постоянно время саммита для того, чтобы запечатлеть, укоренить и сделать своей сущностью благую весть. 그리고 여러분들 주일날 예배를 통하여서 하나님 주시는 말씀, 또 여러분들의 다락방 현장 속에서 여러분들의 메신저가 되어서 말씀을 주거나 여러분들의 말씀을 받거나 하나님이 주시는 말씀을 받고 그 말씀을 묵상하는 시간을 가져야 돼요. И поэтому, когда вы получаете слово на воскресном богослужении, или когда вы передаете послание на местах действия в горнице, или когда вы просто получаете Божье слово, нужно принимать его как Божье слово и размышлять над ним. 말씀을 묵상해야 그 말씀을 주신 하나님의 뜻이 보이게 됩니다. А когда вы будете размышлять над Божьим словом, тогда вы поймете, в чем заключается воля Бога, который дает вам это слово. 그리고 그 말씀 따라 인도받게 돼요. И тогда вы будете получать водительство по Божьему слову. 이렇게 될 때 내 생각과 마음이 치유되기 시작합니다. А когда у вас это будет получаться, тогда ваше сердце, ваши мысли будут исцеляться. 말씀을 받았는데 말씀 묵상을 안 하고 그 속에 있는 하나님의 뜻을 모르게 되면 내 생각을 가지고 현실을 보게 돼요. А если вы не будете размышлять над словом, если вы не будете выявлять Божью волю, тогда вы будете постоянно думать только своими мыслями 내 기준을 가지고 상황을 판단합니다. и со своими критериями будете судить все ситуации, обстоятельства, 내가 원하는 쪽으로 선택하게 돼요. будете оставлять выбор на том, что вам угодно. 이렇게 되면 구원받았지만 과거의 습성, 체질, 상태 그대로 가지고 살아가게 돼요. Получается, что, несмотря на то, что вы получили спасение, вы будете сосредоточенно жить только на своем прошлом, те же критерии, те же мысли. 말씀을 묵상하고 말씀에 대한 하나님의 이유를 찾을 때 말씀 따라 인도받게 됩니다. А когда вы будете над словом размышлять, тогда вы будете понимать, почему Бог дал вам это слово, и тогда вы будете получать Божье водительство. 그렇게 될 때 내 삶 속에 일어나는 여러 가지 상황들을 말씀으로 재해석하게 됩니다. И тогда вы сможете все, что происходит в вашей жизни, толковать при помощи Божьего слова. 정확하게 판단하고 선택하여 하나님의 인도를 받게 됩니다. Тогда вы будете правильно это толковать, тогда вы будете делать правильный выбор и будете получать Божье водительство. 이처럼 말씀의 인도를 받아 가게 되면 하나님이 그 삶 속에 역사하십니다. Таким образом, если вы будете получать водительство по Божьему Слову, тогда вы будете видеть Божие действие в своей жизни. 육신의 삶이 무너진 것처럼 보이지만 무너지지 않고 거기서 다시 살아나는 것을 확인하고 체험하게 됩니다. И будет казаться, что ваша плотская жизнь рушится, а на самом деле это не так. Держась за Слово, вы, наоборот, будете оживотворяться. 그래서 모든 상황 속에서 감사하게 돼요. И тогда во всех обстоятельствах будете благодарить Бога. 그래서 반드시 말씀을 받아 묵상하시고 묵상을 통해서 하나님의 뜻을 가지고 기도하는 이 시간을 가져야 됩니다. И поэтому обязательно имейте время размышления над Божьим Словом. 자, 기도 응답 반드시 예수 그리스도 이름으로 말씀 잡고 기도하면 응답되게 되어 있어요. А когда вы будете молиться, держать за Божье Слово, непременно будут приходить ответы на ваши молитвы. 응답이 없는 경우는 세 가지입니다. Есть 3 случая, когда нет ответов. 내 동기 가지고 기도할 때 응답이 되지 않습니다. Первое, мы не получаем ответы, когда молимся со своими мотивами. 기도를 하는데 믿음의 기도가 아니라 염려의 기도를 할 때는
또한 하나님이 응답하지 않습니다. Также Бог не дает нам ответы тогда, когда мы молимся с неверием, то есть когда мы не имеем веры. 하나님의 시간표가 되지 않아서 응답받지 못하는 경우도 있습니다. И также бывает такое, что Бог не дает ответ, когда не наступило расписание. 여러분들이 부모가 되어서 아이들을 키워봤을 거예요. Вы все уже являетесь родителями, у вас у всех есть дети. 어린아이가 원하는 거 다 해줍니다. А маленьким детям, конечно, вы все даете, что они хотят. 아이가 원하는데 그것이 아이를 해치거나 위험한 상태에 빠질 것은 절대 주지 않게 됩니다. Но если ребенок что-то просит, но вы знаете, что это навредит вашему ребенку, что это ему не нужно, тогда вы ему это не даете. 그래서 하나님이 주시는 응답을 가지고 하나님의 일을 이루어 나갈 수 있을 만큼의 그릇이 준비될 때까지 하나님이 기다리시는 때가 있습니다. А также бывают моменты, что Бог просто ждет. Он желает, чтобы вы взялись за ответы, чтобы вы начали делать Божье дело. 그래서 하나님의 시간표가 되지 않은 사람은 무응답이 응답이에요. А поэтому, если не наступило Божье расписание, и если не пришел ответ, то для вас это тоже является ответом. 그리고 마지막으로 하나님께서 И последнее. 주면 더 망할 것이기 때문에 주지 않는 경우도 있습니다. А бывает, что Бог не дает ответы. Почему? Потому что если Он даст, вы еще больше к погибели придете. Поэтому Он не дает ответ. 그래서 그릇이 또 큰 경우는 하나님이 주시는 응답이 채워질 때까지 하나님이 기다리십니다. И в случае, когда, например, у вас большой сосуд, тогда Бог не дает ответа, Он ждет, пока этот сосуд не наполнится. 그래서 그 경우를 제외하면 항상 하나님께서 응답하시기 때문에 응답하신다는 사실을 믿고 24 기도 속에 들어가야 돼요. А поэтому нужно верить в то, что Бог непременно даст ответ на молитву, и надо войти в 24-часовую молитву. 아침에 일어나서는 성령 충만을 놓고 기도하시고 Молитесь 내 по утрам за 자신을 переполнение Святым Духом. 나에게 주신 하나님의 축복을 가지고 기도하는 시간을 가지면 됩니다. Также молитесь, держась за благословение, которое Бог уже даровал вам. 낮에는 생활하면서 지내야 되기 때문에 눈에 보이는 것, 생각날 때마다 기도하면 됩니다. А днем у вас есть ваша жизнедеятельность, и поэтому объединяйте с молитвой все, что вы видите, что вы слышите, о чем думаете. 저녁 때는 하루 일과를 말씀으로 정리하고 다음날 스케줄을 가지고 기도하면 됩니다. А вечером упорядочьте весь свой прошедший день и также молитесь за следующий день. 그래서 바울은 성도들에게 뭐라고 기도 부탁했느냐? 내게 전도할 문이 열릴 수 있도록 놓고 기도하라고 했습니다. Поэтому Павел о чем молился? Для того, чтобы открылись двери для проповедования. 담대히 복음의 비밀을 말할 수 있도록 기도하라고 했습니다. И также молился за то, чтобы с дерзновением возвещать благую весть. 그래서 여러분들이 저녁 때 말씀으로 하루의 답을 내면서 다음날 스케줄을 가지고 이 스케줄을 통해 전도의 문이 열리고 복음의 비밀을 담대하게 말하게 해달라고 기도하시면 됩니다. Поэтому вечером упорядочивайте все ответы за прошедший день, также держитесь за расписание следующего дня и молитесь за то, чтобы открывались двери проповедования, чтобы тайна благой вести распространялась. 다락방을 통해서 항상 전해야 될 포인트 되는 메시지, 그리고 다락방이 무엇인지 의미를 알고 다락방을 통하여서 생명 운동이 일어나는 여러분들 되기를 축원드립니다.
Я благословляю вас, чтобы вы понимали, что такое горница, что передается в горнице, как надо вести движение жизни. 기도합니다. Помолимся. 아버지 하나님 감사드립니다. Бог Отец, благодарим Тебя. 다락방을 통해 전해야 될 메시지의 포인트를 잡게 하시니 감사드립니다. Благодарим Тебя за то, что помог познать нам самое основное, что мы должны делать в горнице. 그리고 다락방의 의미를 제대로 이해를 하고 하나님이 원하시는 다락방이 일어날 수 있도록 주님 축복하여 주옵소서. Благослови нас, чтобы мы правильно понимали смысл горницы, чтобы мы могли открывать горницы. 그 다락방을 통하여서 사역자와 그 대상자들의 내면 속에 있는 삶 속에 있는 흑암이 무너지고 하나님 나라가 임하게 하여 주옵소서. Сделай так, чтобы вся тьма сокрушилась в жизни участников горницы, чтобы сошло Божье Царство. 그래서 영혼육의 날마다 치유받고 재창조되어서 하나님이 함께 하시는 것을 누리게 하여 주옵소서. Помоги каждый день видеть исцеление, видеть действие нового сотворения, наслаждаться Богом. 감사드리고 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. С 아멘. благодарностью именем Иисуса Христа молились. Аминь. 예, 10분간 쉬도록 하겠습니다. Перемена будет 10 минут. 네, 3강 보도록 하겠습니다. Третья лекция. 영접의 의미와 실제입니다. Смысл и реальность принятия. 하나님이 주신 최고의 축복이 무엇일까요? Как вы думаете, в чем заключается самое наивысшее Божье благословение? 그리스도입니다. Это Христос. 그러면 지구상의 세상 속의 모든 인류의 최고의 재앙은 무엇입니까? Что является самым большим бедствием в этом мире? 사단에게 잡혀 있는 것입니다. Это состояние схваченности сатаной. 사단에게 잡혀 있을 때 모든 인간들은 근본 문제에서 빠져나올 수가 없어요. Все люди, схваченные сатаной, не могут освободиться от коренной проблемы. 세상 문제에 당하면서 살 수밖에 없습니다. И таким образом люди претерпевают проблемы. 인간의 근본 문제가 무엇입니까? Что является коренной проблемой человека? 말씀에 대한 불신앙으로 인하여서 사단에게 속아 하나님을 떠난 상태에 있는 것이 모든 인간의 근본 문제예요. Человек проявил непослушание, неверие в Божье Слово, обманулся сатаной и отделился от Бога. Это и есть коренная проблема человека. 이 근본 문제 때문에 세상은 사단에게 잡혀서 흑암과 혼돈과 공허를 가지고 살아가게 됩니다. Люди схвачены коренной проблемой, поэтому живут в хаосе, в пустоте, в бездне. 창세기 3장, 6장, 11장의 나 중심, 내 입장, 내 주장을 지속적으로 반복하는 것이 흑암이에요. Бытие 3 глава. Человек схвачен своим «я», стоит только на своем, схвачен сатаной. 사도행전 13장, 16장, 19장 하나님이 아닌 것을 따라가는 흐름 속에 있는 것이 혼돈입니다. Деяния 13, 16, 19. Человек следует за всем тем, что не является Богом. 6가지 망하는 스토리를 가지고 열심히 살아가지만 영적 문제가 지속되고 반복되는 것이 공허입니다. Человек пытается все решить, но все это повторяется. Вот все это есть тьма, хаос и бездна. 이 속에 있기 때문에 사단은 지속적으로 역사하게 돼요. Так как человек находится в таком состоянии, сатана не перестает атаковать. 그래서 사단은 지속적으로 역사하는 루트가 정해져 있습니다. Вот сатана постоянно производит свое действие.
자, 창세기 3장을 한번 보도록 하겠습니다. Давайте посмотрим Бытие 3 главу. 창세기 3장에 보면 아담과 하와가 사단한테 당해요. Бытие 3 глава. Адам и Ева обманулись сатаной. 아담과 하와는 하나님의 형상으로 창조된 자입니다. А Адам и Ева были сотворены по Божьему образу. 사단에게 당할 때 아담과 하와에게는 그리스도가 있었을까요? 없었을까요? А когда Адам с Евой поддались искушению сатаны, Христос был или не был? 고린도후서 4장 4절에 보면 하나님의 형상은 그리스도라고 밝히고 있습니다. А 2 Коринфянам 4:4 говорится, что Божий образ – это Христос. 아담과 하와는 하나님의 형상으로 창조됐기 때문에 그리스도와 함께하는 자예요. А Адам и Ева были сотворены по Божьему образу. Это означает, что Христос был вместе с ними. 그리스도와 함께하는 아담과 하와가 어떻게 사단에게 당했을까요? А как вы думаете, вот Адам с Евой, они же были со Христом, но как они могли подвергнуться искушению сатаны? 그리스도는 하나님이고 사단은 피조물이에요. А Христос – это Бог, а сатана – это творение. 어떻게 사단이 그리스도와 함께하는 아담과 하와를 정복했을까요? Вот каким образом сатана смог атаковать Адама с Евой, с которыми был Христос? 여기에 대한 부분을 여러분들이 깊게 생각해야 되고 실제적인 답을 가져야 됩니다. Я желаю, чтобы вы могли глубоко подумать над этим, чтобы у вас был реальный ответ. 아담과 하와에게 그리스도가 없었다면 당연히 사단에게 당할 수밖에 없어요. А если бы в Адаме с Евой не было бы Христа, то это естественно, что они бы обманулись сатаной. 그런데 아담과 하와는 분명히 하나님의 형상으로 창조됐기 때문에 그리스도가 함께했습니다. Но Адам и Ева, несомненно, были сотворены по Божьему образу, и поэтому Христос был вместе с ними. 오늘 이 신학교에서 신학 강의를 받는 여러분들도 구원받은 자이기 때문에 그리스도와 함께하는 자입니다. И также все, кто присутствует в этой семинарии, вы получили спасение. Христос пребывает вместе с вами. 아담과 하와가 사단에게 당했던 그 루트 그대로 오늘을 살아가는 우리에게도 동일한 루트를 통해서 사단과 마귀는 우리를 속입니다. И таким же образом, как Адам с Евой обманулись сатаной, таким же образом сегодня мы с вами обманываемся сатаной.